День молодежи в 2023-м празднует свой 30-летний юбилей, но отмечать его начали гораздо раньше, еще с советских времен. В Ленинском округе торжества обычно проходят масштабно. Активные и веселые парни и девушки демонстрируют таланты. В рамках проекта «Стихи живут повсюду» выпускники и волонтеры прочитали лирическое произведение Олега Милявского. Колышет березоньку ветер весенний, веселой капели доносится звон, как будто читает поэму Есенин про землю, в которую был он влюблен. Про белые рощи и ливни косые, про желтые нивы, взлет журавлей. Любите Россию, любите Россию. Для русского сердца нет места милей. Нам русские песни с рождения пели, нас ветер России в пути обнимал. Когда вся Россия надела шинели, нередко бывало, солдат вспоминал. И белые рощи, и ливни косые, и мысленно детям своим завещал. Любите Россию, любите Россию, Россию, которую я защищал. Кто Русью рожденный, в Россию влюбленный, то тот долги сердца и душу свою пред ней величавый. Склоняюсь в поклоне о ней, о России я песню пою, про белые рощи и ливни косые, про желтые нивы и радость весны. Любите Россию, любите Россию, и будьте России навеки верны. Это уже 48-й выпуск проекта. Впереди новые встречи с творческими людьми и замечательные поэтические строки, которые снова напомнят о том, что стихи живут повсюду. Галина Житкова, Гульнара Балаева, Видное ТВ.